Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we are reading Nectar of Devotion, chapter number 14, entitled Devotional Qualifications. Итак, мы читаем «Нектар преданности», 14 главу, которая называется «Качество преданного». Rupa Goswami is describing what is necessary to take up devotional service. Rupa Goswami описывает, что необходимо для того, чтобы совершать преданное служение. He has explained about the importance of renunciation. But renunciation should not be artificial. И он объясняет нам важность отречения, но отречение не должно быть каким-то искусственным. In Krishna consciousness, we do not renounce anything which can be used in the service of Krishna. В сознании Кришны мы не отрекаемся ни от чего, что может быть использовано в сознании Кришны. For example, one may think that money is not good. I'm going to give up all my money, give away all my money. It's just an entanglement. I'll just give it away to my relatives or to my friends. I don't want it. I want to just be Krishna conscious. Некоторые думают, что деньги это что-то плохое, я от них отрекаюсь, они мне не нужны, я просто отдам их своим родственникам. Я просто хочу быть в сознании Кришны. But money can be used in Krishna's service. Но деньги могут быть использованы в сознании Кришны. To propagate Krishna consciousness movement, funds are required. Чтобы распространять сознание Кришны, финансы необходимы. So a devotee should not think that he does not need money to be Krishna conscious. Поэтому преданные не должны думать, что им не нужны деньги, чтобы быть в сознании Кришны. At the same time, a devotee doesn't depend on money. He may have it, he may not. If he has it, he should use it for Krishna's service. С другой стороны, преданный не зависит от денег. У него они могут быть, а могут и не быть. В любом случае, он использует их для служения Кришне. And similarly, a family. A family can also be in Krishna consciousness. It's not that we have to give up family life in order to be a devotee. То же самое и с семьей. Мы не обязаны отрекаться от семьи, чтобы быть преданными. Все могут быть преданными и вести жизнь в преданности. A family can be a very great help in Krishna consciousness. Семья может очень помочь в сознании Кришны. However, if the family are very much against Krishna consciousness and they try to stop you from being Krishna conscious, then you have to consider again. Но если семья ставит большие препятствия в вашем служении Кришне, они очень против того, что вы находитесь в сознании Кришны, то вы должны обдумать все это, должны решить, что же вам делать. Similarly, one may think it's very important for me to be a big scholar and to learn a lot of knowledge, to acquire a lot of knowledge and study many scriptures, but that is also not required. Кто-то подумает, я должен стать великим ученым, я должен знать все священные писания, но на самом деле этого не требуется. Prabhupada explains, we just have a few books, a few main important books. Read these, Bhagavad Gita, Nectar of Devotion, Srimad Bhagavatam, Chaitanya Charitamrita. If you can read these books, you don't have to read all books.
Но Шрила Прабхупада объясняет, что нам достаточно всего лишь нескольких книг Бхагавадгиты, Нектара преданности, Шримад Бхагаватам и читания Чаритамриты. Вам не нужно читать другие книги. But what we read, we should try to understand and we should apply in our life. Но то, что мы читаем, мы должны стараться понять и применить в своей жизни. Krishna consciousness is meant for our purification, and our purification will come about by the proper activities. Сознание Кришны предназначено для очищения, а очищение приходит благодаря правильной деятельности. In devotional service, the main activities are hearing and chanting. Служение главными видами деятельности является слушание и воспевание. But we also need to do service. We want to be engaged in service for Krishna. Но мы также занимаемся преданным служением ради для Кришны. So not everyone is able to be just simply hear and chant. We have to have practical activities to keep ourselves engaged in Krishna's service. Не каждый может только слушать и воспевать. Нам нужна какая-то деятельность, чтобы быть вовлеченным в преданное служение. Therefore, there are temples and temple worship, and there's cooking and cleaning. У нас есть храмы, и мы проводим там поклонение божествам. Там необходимо готовить, убирать. So whatever talents, whatever skills someone has, they should use them in the service of Krishna. И какие бы у человека ни были таланты и способности, он должен использовать их в сознании Кришны. Someone may be very expert in driving cars. And so we often need to go places for preaching. So we need people who can drive nicely, can take the devotees from one place to another. Кто-то, например, очень хорошо водит машину, и нам часто нужны такие люди, которые будут нас возить на места проповеди. We have to keep accounts, so someone maybe not, they may know how to write, keep accounts, to write accounts of how we're spending money, what is the income, what is the expenses. So someone has to do these services. У нас также есть различные счета, которые необходимо вести, там нам также нужны люди, которые в этом разбираются, которые могут вести счета, заниматься прибылями, рассчитывать прибыли и убытки. So we have to understand how to apply ourselves in Krishna consciousness. What is the proper mood in taking up devotional service? И мы должны понимать, как мы можем правильно задействовать себя в сознании Кришны и какое у нас должно быть настроение, чтобы заниматься преданным служением. So Rupa Goswami was explaining that Krishna is everything. И Рупа Госвами говорит, что Кришна — это все. And nothing belongs to us. Нам ничего не принадлежит. So everything must be used in the service of Krishna. Поэтому все должно быть задействовано в служении Кришне. So go on from there. Это не означает, однако, что мы можем нарушать принципы преданного служения или пренебрегать выполнением предписанных правил и ограничений. На начальной стадии преданного служения необходимо строго следовать всем принципам, установленным для нас духовным учителем. Принимать или отвергать что-либо нужно только на основании принципов преданного служения, а не придумывать самому, что принять, а что отвергнуть. Из этого следует вывод о необходимости духовного учителя как видимого проявления Кришны, который руководит преданным от имени Верховной Личности Бога. All right. So Rupa Goswami is continuing to explain how to apply yourself in devotional service. И Рупа Госвами продолжает объяснять, как занять себя в преданном служении. We shouldn't think that because everything belongs to Krishna, we don't need to do anything.
Мы не должны думать, что если все принадлежит Кришне, то нам ничего не нужно делать. И мы должны понимать важность следования правилам и предписаниям. We have to follow all the principles given by the spiritual master and given by the scriptures. Мы должны следовать всем принципам, которые дает нам духовный учитель, священные писания. So we should know what we have to accept and what we have to reject. И мы должны таким образом понимать, что нам следует принимать, а что отвергать. This is a part of surrendering to Krishna, to accept everything favorable for devotional service and to give up everything which is not favorable. Это часть предания Кришне, принимать все, что благоприятно для преданного служения, и отвергать все, что неблагоприятно. So we have to know what is favorable and what is not favorable. Поэтому мы должны знать, что же является благоприятным, а что нет. For example, alcohol, drugs, illicit sex are not favorable for our Krishna consciousness. Например, алкоголь, наркотики, незаконный секс неблагоприятны для преданного служения. But chanting Hare Krishna mantra and hearing Srimad Bhagavatam, that's very favorable. Но повторение Hare Krishna mantra и чтение Шримад Бхагаватам очень благоприятны. Associating with devotees is very favorable for our Krishna consciousness. Общение с преданными очень благоприятно для нашего сознания Кришны. And we should be careful, we should not invent anything which we think will be good for our Krishna consciousness. Мы не должны ничего изобретать, что мы думаем, что было бы хорошо для нашего сознания Кришны. Sometimes people, they just come up with some new idea that, oh, this is good, we should do it like this. Иногда люди приходят с какими-то своими новыми идеями и думают, о, это хорошо, давайте делать вот так. So we should follow the path of the acharyas. We don't have to invent anything. Мы просто должны следовать по пути предыдущих ачарьев, и мы не должны что-либо придумывать. So it's important to have a spiritual master and to follow his direction. Поэтому так важно иметь духовного учителя и следовать его наставлениям. With the help of the spiritual master, we get the mercy of Krishna. С помощью духовного учителя мы обретаем милость Кришны. And the spiritual master will have also his own spiritual master. У духовного учителя есть свой духовный учитель. And so the spiritual master's one, his service to Krishna is like the service of his own spiritual master. И служение духовного учителя — это служение его собственному духовному учителю. He continues the mission of his spiritual master. Он продолжает миссию своего духовного учителя. Just like Srila Prabhupada writes in the introduction of the Bhagavad Gita about his mission to give Krishna consciousness. Guru Maharaj? Yes? Hare Krishna, can you hear me? Yes, I can hear you. Can you hear me? Yes. Would you repeat, please? Okay. Voice is breaking, huh? Yeah. So, the spiritual master is he's following the mission, he's continuing the mission of his own spiritual master, just like Srila Prabhupada described in the introduction of the Bhagavad Gita. Итак, духовный учитель следует миссии своего духовного учителя, как то описывает Шрила Прабхупада в введении в Бхагавад-гиту. Prabhupada's mission was to, if even one person could become Krishna conscious, he considered his Bhagavad Gita would be worthwhile. И Шрила Прабхупада там пишет, что если даже один человек придет в сознание Кришны, то он будет считать, что его Бхагавад-гита возымела успех. And Prabhupada knew that there were many other Bhagavad-gitas, but none of them were stressing the path of devotion. They were all dealing with the impersonalistic way.
И Шрила Прабхупада знал, что существует много переводов Бхагавадгиты, но ни одна из них не была связана с преданным служением. Все они описывали имперсональный путь. So Prabhupada's mission was to establish the message of Lord Chaitanya Mahaprabhu to defeat impersonalism and voidism. И таким образом миссия Шрилы Прабхупады была в том, чтобы утвердить послание Чайтаньи Махапрабху и разгромить имперсонализм. Go ahead. Духовный учитель не должен увлекаться накопительством денег или увеличением числа своих последователей. Истинный духовный учитель никогда не станет этого делать. Но бывает так, что человек объявляет себя духовным учителем, не имея на то должных оснований. Таким духовным учителем может овладеть стремление к наживе или увеличению числа учеников. Это свидетельствует о том, что его преданное служение находится не на очень высоком уровне. Преданное служение человека, увлекающегося такими достижениями, страдает. Поэтому очень важно неукоснительно соблюдать принцип ученической преемственности. So Prabhupada is describing how the spiritual master should not be influenced by having a lot of disciples or a lot of money. И здесь Шрила Прабхупада говорит о том, что на духовного учителя не должны влиять ни деньги, ни количество учеников. In the course of his preaching work, he may be given donations, he may collect a lot of money from people, so he shouldn't become influenced by that. И занимаясь проповедью, духовный учитель может получать много пожертвований, таким образом набирается много денег, но он не должен поддаваться их влиянию. And he shouldn't, in the course of his preaching work, people will come to him and want to be his disciple. So if he may be influenced thinking that, oh, I have many disciples, I'm a very great spiritual master. И когда он занимается проповедью, многие могут приходить к нему и говорить, я хочу быть вашим учеником. И он не должен думать, что вот сейчас ко мне придет большое количество учеников, и я стану духовным учителем. So, a genuine spiritual master should never think like that. Искренний духовный учитель никогда не должен так думать. Just like Srila Prabhupada had this, when Srila Prabhupada got disciples, he said, you are all sent by my spiritual master to help me. И когда у Шрилы Прабхупады появились ученики, он говорил, вас всех послал мой духовный учитель, чтобы помочь мне. And when Srila Prabhupada was given money, then it was for the, his, he would say, you can put it in my book trust and will help to print books. И когда ему жертвовали деньги, он говорил, вы можете внести их в мое издательство Book Trust, это поможет напечатать еще больше книг. And when people would buy big properties, like big temple, to make a temple, then he would accept it on behalf of Krishna, for the service of Krishna. И когда you would... The spiritual master. А spiritual master. И когда деньги, и когда люди жертвуют большую собственность, например, для храмов, преданный духовный учитель должен думать, что и должен делать так, занимать это в служении Кришне. So if the person who is the spiritual master must also be authorized. He must be authorized by his own spiritual master or by other devotees to become the spiritual master. Духовный учитель должен быть уполномочен другими духовными учителями и преданными, чтобы быть духовным учителем. And he should not just simply decide on his own that I'm going to become a guru. То есть он не может сам по себе решить, о, я стану гуру. He has to get the permission, the approval from, it has to be recognized by others that he is a suitable person to carry up, to take up this work.
То есть он должен получить одобрение других людей, что он достоин того, чтобы заниматься такой деятельностью. So these two things, having many followers and having wealth, are they can be a big obstacle for someone in devotional service. Эти две вещи, деньги и большое количество учеников, для кого-то могут стать большим препятствием в сознании Кришны. People may come and offer obeisances, they're bowing down to you, and you may start to think, oh, I'm a very great devotee, I'm a very important person. Люди могут приходить к вам и кланяться вам, и вы можете думать, о, я такой великий, преданный, я очень хороший человек, я такая возвышенная личность. So then our mood of devotion, our bhakti, will be very much influenced, very much contaminated by this. И таким образом наше настроение преданности, наша бхакти сильно загрязняется от этого. So when somebody comes and offers obeisances, we can also offer, the spiritual master may also offer obeisances in return. Если кто-то приходит к духовному учителю и предлагает ему свои поклоны, то духовный учитель может совершить поклон в ответ. Or if he does not bow down, at least he will offer pranams and he will recognize the devotee. И если он не склоняется в поклоне, то по крайней мере он читает соответствующую пранаму и признает, то есть приветствует преданного. There are different ways in which one can offer obeisances. One can offer with the body, one can offer with words, one can offer in the mind. И существуют различные способы выполнение поклонов. Кто-то склоняется перед преданным своим телом, кто-то склоняется своими словами, а кто-то в уме. So people may come and offer obeisances to him, at least within the mind he should respect them. И таким образом люди приходят к духовному учителю и склоняются перед ним в поклоне, и по крайней мере, как минимум в уме, он должен проявить к ним уважение. He should be very careful not to become proud of having a lot of followers or a lot of wealth. Он должен быть очень осторожен, чтобы не возгордиться тем, что у него очень много учеников и последователей. Whatever wealth he has, he should understand it is given for the service of Krishna. И каким бы богатством он ни обладал, он должен понимать, что все это дано ему для служения Кришне. He should not think it's for his enjoyment, for him, but the wealth is given for the service of Krishna. Он не должен думать, что все это богатство предназначено ему и для его удовольствия. Он должен понимать, что все это для служения Кришне. Okay, go ahead. Человек, сознающий Кришну, чист по природе, и потому ему не нужно прибегать ни к какому иному методу очищения мыслей и поступков. Достигнутая им высокая ступень сознания Кришны сама по себе является гарантией того, что он обладает всеми добродетелями и соблюдает все правила и ограничения, предписываемые методом мистической йоги. Для преданных соблюдение этих правил является само собой разумеющимся. Конкретный пример этого — соблюдение принципа не нанесения вреда живым существам, что относит к числу добродетелей. Преданный по природе не склонен к насилию, поэтому ему не нужно прилагать никаких дополнительных усилий, чтобы соблюдать этот принцип. Стремясь очиститься, некоторые становятся вегетарианцами, но преданный вегетарианец по определению. Ему нет необходимости практиковать это специально или присоединяться к какому-нибудь вегетарианскому обществу. So now Srila Prabhupada is describing how by practicing Krishna consciousness all the good qualities will naturally come. И здесь Шрила Прабхупада говорит, что практикуя преданное служение,
все хорошие качества приходят к человеку естественным образом. This is described in the Srimad Bhagavatam. There's a verse there. Yashasti bhaktir bhagavati akinchana sarvair gunaistatra samaste asuraha haravabhaktasya kuto mahatgana manoritena siti bhavato bahi. The verse is saying that for a devotee of the Lord, all the good qualities are there. But for one who is not a devotee, then even though he may be very expert in maintaining his family or in practicing mystic yoga, he's under the modes of material nature. И в Шримад-Бхагаватам есть такой стих, что для преданного Кришны открываются все хорошие качества, но для того, кто преданным не является, хотя он может быть очень хорош в поддержании семьи или заниматься мистической йогой, все равно он находится под гунами материальной природы. So for one who is a devotee of Krishna, he doesn't have to worry about trying to take up any other process to acquire some other quality. То есть тот, кто находится в сознании Кришны, ему не требуется вовлекаться в какие-то другие процессы ради того, чтобы обрести какие-то хорошие качества. So Prabhupada gives two examples. He talks about being non-violent. So one may think, oh, non-violent, that's a good quality. I should practice. I have to go somewhere outside of Krishna consciousness and learn to be non-violent. But no, you just simply remain in Krishna consciousness, and a devotee of Krishna is naturally non-violent. И здесь Шрила Прабхупада приводит два примера. И первый из них – ненасилие по отношению к другим живым существам. И, например, человек может думать, вот если я вступлю в какое-то там общество добродетелей, то я тогда не буду вредить другим существам. Но Шрила Прабхупада пишет, что человек, когда становится преданным Кришне, он по своей природе естественным образом практикует ненасилие. We see the example of Magrari the hunter, that he was killing animals, but after becoming a devotee, he would not even step on little insects. И у нас есть пример охотника Маграри, который после того, как принял сознание Кришны, хотя до этого убивал животных, после того, как он принял сознание Кришны, он не мог нанести вред даже маленьким насекомым. So that is the nature of devotional service, that we naturally care about the life in other living entities. И это природа преданного служения, что мы естественным образом заботимся о жизни других живых существ. Srila Prabhupada said, a devotee will hesitate even to kill a mosquito. И Шрила Прабхупада говорил, что преданный даже не может убить и комара. And then the other quality Prabhupada mentions is vegetarian, that by becoming a devotee in Krishna consciousness, naturally one will be vegetarian. И другой пример, что Прабхупада приводит с вегетарианцем. Когда человек становится сознающим Кришну, он естественным образом принимает вегетарианство. So we don't have to join any vegetarian society in order to become vegetarian. То есть нам не нужно вступать в какое-то вегетарианское общество для того, чтобы стать вегетарианцем. One devotee told me, one devotee had joined the movement in the very beginning of our movement, and he was serving Srila Prabhupada in America in 1960s, and he said how they had arranged a program for Srila Prabhupada to go to some vegetarian society. И как-то мне один преданный рассказывал, который присоединился к движению в самом его начале. Он служил Прабхупаде в 60-х годах, и он рассказывал о том, как они устраивали для Шрилы Прабхупады программы в вегетарианских обществах.
But Srila Prabhupada was not pleased with this. He said, why you want to go there? He said, these people are not, have no special qualification to hear about Krishna consciousness. Но Шрила Прабхупада говорила, почему вы организовываете все вот именно в таких обществах, у этих людей нет квалификации, чтобы слушать о сознании Кришны. Just because they're vegetarian doesn't mean they're more likely to become devotees. Не значит, что если они являются вегетарианцами, то они более склонны стать сознающими Кришну. But a devotee of Krishna will naturally be a vegetarian. He must be a vegetarian. Но преданный Кришне, он естественным образом является вегетарианцем. Он должен быть вегетарианцем. So we're trying to educate people about Krishna consciousness, and we don't just tell them, you know, that you have to be non-violent, you have to be a vegetarian. We tell them you have to become attached to Krishna. И мы даем людям знания о сознании Кришны, но мы не говорим им просто, что ты должен придерживаться принципа ненасилия или соблюдать вегетарианство. Мы говорим им, ты должен быть привязан к Кришне. So the important principle in Krishna consciousness is that we should want people to become attached to Krishna. We don't just simply present so many rules and regulations. То есть самый важный принцип, когда мы привлекаем людей к сознанию Кришны, мы должны стремиться к тому, чтобы у людей появилась привязанность к Кришне, а не навязывать им множество правил и предписаний. So anybody who is actually sincere, they will want to follow the Krishna conscious process. И те, кто действительно искренен, то они захотят следовать процессу сознания Кришны. And the process begins by somehow or other becoming attracted to Krishna. И процесс начинается, когда человек так или иначе привлекается к Кришне. Then gradually the other things follow. И постепенно другие, все остальные вещи присоединяются. Go ahead. Этот и многие другие примеры демонстрируют то, что преданному не нужно практиковать ничего, кроме сознания Кришны. Все положительные качества полубогов сами собой развиваются в нем. Те, кто сознательно придерживается принципов вегетарианства или непричинения вреда живому, с материальной точки зрения, возможно, и обладают хорошими качествами, но этого еще недостаточно, чтобы они стали преданными. Вегетарианец совсем не обязательно является преданным или соблюдает принцип непричинения вреда живому. Но для преданного соблюдение принципов и вегетарианства, и ненасилия само собой разумеется. Из этого следует, что ни вегетарианство, ни непричинение вреда живому сами по себе еще не приводят к преданности. Mm. So Prabhupada is continuing to explain that one who is a devotee of Krishna will naturally have good qualities. И здесь Шрила Прабхупада продолжает нам объяснять, что тот, кто стал преданным Кришне, естественным образом имеет все хорошие качества. But someone may have some good qualities, he may not be a devotee of Krishna. Но кто-то может обладать хорошими качествами, но при этом не быть преданным Кришне. We know there are many people who are vegetarian, but they're not all devotees. Мы знаем, что многие люди являются вегетарианцами, но не все они являются преданными. And there are many people who are non-violent, but it doesn't mean they're devotees. И многие люди практикуют ненасилие, но это не значит, что они преданы. So, sometimes when we go for preaching, we're thinking about these people, you know, that we look for the people with the good quality. Sometimes we go for preaching. When we go for preaching, we like to go where people are more in the mode of goodness. We think it will be easier to preach there. И когда мы идем на проповедь, что люди находятся в гоне благости, и таким образом мы думаем, что там будет легче проповедовать.
Just like sometimes people like to go where the Indians are. We think, oh, they're Hindu. They will help us. They will be good to us. Например, очень часто преданные любят ходить в общество индусов, и они думают, ну вот они индусы, поэтому они помогут нам. But it's not always true. It's not always true. It's often you go to these places and the people are not interested. Но на самом деле это не всегда так. Часто, когда преданные приходят в такие места, то там люди не заинтересованы абсолютно. And they would say, oh, I know all of this, I know everything. You can't tell me anything. Они говорят, ну, ты ничего не можешь сказать мне нового, но я все это знаю. And sometimes we may go to a vegetarian shop. We think it will be good. I can distribute my books in the shop there, in the vegetarian restaurant. The people there are all vegetarian in the restaurant. Let me go there and distribute books. But when you go there, they're not interested. They say, no, I'm already vegetarian. Oh, no, I don't like these books. Например, иногда мы тоже приходим в целях проповеди в какие-то вегетарианские магазинчики или рестораны, но когда мы пытаемся распространять книги, люди там говорят, о, нет, мне это не нужно, я и так уже вегетарианец, мне не нужны все эти книги. So simply because somebody may be in the mode of goodness does not mean that they will necessarily be a devotee. Это еще не значит, что если человек находится на уровне гуны благости, то он обязательно примет сознание Кришны. Devotional service does not depend on simply being in the mode of goodness. Преданное служение не зависит от того, что человек находится просто в гуне благости. Devotional service is transcendental to the modes of nature. Преданное служение трансцендентно по отношению к гунам материальной природы. So anybody can take up devotional service from any position. Каждый, поэтому каждый может принять сознание Кришны с любого уровня. They may be the most sinful, the most violent person. They may eat everything, big meat eaters, but they can also take up devotional service. И человек может быть очень греховен, либо очень жестоким и грубым, он может быть мясоедом или еще каким-то, но тем не менее он может принять преданное служение. So it's an important point to recognize that Krishna consciousness is in the heart of every person. И очень важно понять, что сознание Кришны находится в сердце каждого человека. And it can be awakened by hearing. И его можно пробудить с помощью слушания. But we have to see who is willing to hear. Но мы должны увидеть, кто хочет слушать. Some people who are in the mode of goodness, they're thinking, I'm happy, I know, I have knowledge, and I'm happy. I don't need Krishna consciousness. Иногда люди в гуне благости думают, я счастлив, у меня есть знания, и мне не нужно сознание Кришны. Because they're in the mode of goodness, they have good qualities, they're in the mode of goodness, and so they're thinking they're better than other people. И поскольку они находятся в гуне благости, и у них есть хорошие качества, они думают, что они лучше, чем другие люди. So they think there's no need for me to become a devotee. Поэтому они думают, что им нет необходимости в том, чтобы становиться преданным. So we are trying to change that kind of mentality. We don't want people to just simply think like that. Поэтому мы стараемся изменить такого рода менталитет, и мы не хотим, чтобы люди думали именно таким образом. We want them to understand first somehow to become attracted to Krishna. Мы хотим дать им понять, чтобы хотим дать им такое знание, чтобы они привлеклись к Кришне. But it's not always true. Sometimes we may preach in another way.
Но это не всегда, не всегда так. Иногда мы можем проповедовать и другим образом. Just like we're going to read now, next Srila Prabhupada tells a story about how Magrari the hunter became a devotee by the mercy of Narada Muni. Шрила Прабхупада рассказывал историю о том, как охотник Маграри стал преданным по милости Нарады Муни. So Narada Muni didn't get this man to become attracted to Krishna, but he got him to understand his situation, how he was going to suffer for all of his sins. И Нарада Муни, он не думал о том, что как этот человек станет преданным, он думал о том, как он страдает в результате того, что он совершил такое множество грехов. So that's another method of preaching. If people become a little bit aware of their situation, how their sinful activities are going to bring them a lot of suffering. То есть это другой метод проповеди, когда люди осознают, насколько их деятельность приносит им страдания. Okay, you can read it. В связи с этим в Сканда Пуране рассказывается об охотнике, который, получив наставление от Нарады Муни, превратился в великого преданного. Став совершенным преданным, он не мог уже убить даже муравья. Увидев чудесное превращение, произошедшее с охотником под влиянием преданного служения, Парвата Муни, друг Нарады, заметил: «Дорогой охотник, в твоем нежелании убить даже муравья нет ничего удивительного. У того, кто развивает в себе бхакти, сами собой проявляются все добродетели. Преданный никогда и никому не причиняет страданий». Yeah, so... You can see the transformation, the change. That previously the hunter was very sinful. He was capturing the animals in traps and letting them suffer and die a very painful death. И мы видим эту информацию, эти изменения. Первоначально этот охотник, он ловил зверей, расставляя ловушки, и затем они умирали там очень мучительной смертью. So when Narada Muni saw these animals caught in the traps and dying a very painful death, Narada Muni was very compassionate. И когда Нарада Муни увидел всех этих страдающих животных, умирающих в этих ловушках, он преисполнился сострадания. So when he found the hunter who was doing this, then he warned the hunter how he is going to suffer for all of his sins. И когда он увидел этого охотника, который все это делал, то он недоумевал, что этот охотник будет так сильно страдать за все свои грехи. Because Narada Muni is a very powerful preacher, because he's very pure, his preaching was very powerful, he can convince the hunter about how his sinful life was going to come upon him, the reactions of his sins were going to come on him and bring him a lot of suffering. И поскольку Нарада Муни был очень чист, он своей проповедью убедил этого охотника в том, что он будет сильно страдать от своих грехов. So the hunter was convinced by the grace of Narada Muni, and he agreed to stop killing the animals. И охотник Маграри стал очень убежден в том, что говорил Нарада Муни, и благодаря милости Нарада Муни он перестал убивать животных. So, by the grace of Narada Muni, the hunter took up devotional service, and as he by developing devotional service, then he completely changed and didn't even want to kill insects. И по милости Нарады Муни этот охотник стал преданным, и благодаря этому он очень изменился и не мог убить даже маленькое насекомое. So this transformation came about due to engaging in devotional service. И эта трансформация произошла благодаря
тому, что он занимался преданным служением. Because Krishna is in the heart of everyone, so from the heart, as we engage in devotional service, hearing and chanting, our heart becomes purified and Krishna reveals to us what is the proper action and the proper behavior. И поскольку Кришна находится в сердце каждого из нас, то из сердца мы понимаем, как из сердца Кришна раскрывает нам, каким должно быть правильное умонастроение и правильное поведение. We could call this consciousness, that we become conscious of what is the proper action, proper behavior. Мы можем назвать это осознанностью, что мы осознанно становимся осознанными в том, какими действия являются правильными и какое умонастроение является верным. Just like if we do something sinful, we do some very sinful activity, then in the heart we're told from the heart that, you know, this is not good, this was not proper activity, we should not have done like that. Если мы совершаем какой-то греховный поступок, то из сердца мы слышим, я не должен был так поступать, это было неверно, ты не должен был так делать. So there be a feeling of guilt which comes upon a person when they engage in sinful activity. Таким образом, когда человек вовлечен в какую-то греховную деятельность, то у него в сердце возникает чувство вины. But not everyone can feel this guilt. Но не каждый может эту вину чувствовать. Some people, they may feel it, but they may just ignore it. They don't want to feel it. They don't want to recognize it. Иногда люди, чувствуя эту вину, они не хотят этого осознавать, и они не хотят признаваться себе в этом. So that is actually Krishna in the heart speaking to us, telling us what we should be doing and what we should not be doing. На самом деле это Кришна говорит с нами из сердца. Он говорит, что мы должны делать, а что мы делать не должны. In Bhagavad Gita, in the 15th chapter, Krishna says, Sarvasya Chaham Ridisani Visto Mataksmitir Jnanam Apohanam Cha Vidaischa Sarveraham Eva Vidya Vedanta Krit Veda Vid Eva Chaham. Krishna says in the Bhagavad Gita, I'm in the hearts of all living entities, and from me comes knowledge, remembrance, and forgetfulness. I am the author of the Vedas, I am the compiler of the Vedas. By all the Vedas, I am to be known. И Кришна говорит, что я нахожусь в сердце всех живых существ. И из меня исходит Guru Maharaj, would you repeat this once again? I'm in the heart of their all. Yes. And from me comes knowledge, remembrance, and forgetfulness. Из меня исходит память, знание, забвение. By all the Vedas, I am to be known. Я есть все веды, и я тот, кого знают все. I am the author, and I am the compiler of the Vedas. Я автор и составитель всех вед. So the super soul in the heart provides consciousness to us according to our own situation and according to our own karma. Таким образом, сверхдуша дает нам осознанность, дает нам сознание в соответствии с той ситуацией, в которой мы находимся, и в соответствии с нашей кармой. So when we come to devotional service, we learn what is the proper activity, proper behavior for a devotee? И когда мы приходим в сознание Кришны, мы учимся тому, какое поведение является правильным для преданного. And we may feel in the beginning, this is very good, this is very nice, and we may think, well, I don't know if I can follow it, but at least the principles are good. И в самом начале, когда мы приходим, мы думаем, о, это хорошо,
Это очень здорово. Возможно, я не смогу всему этому следовать, но принципы очень хорошие. Yeah, we want to try to do something for the service of Krishna. И мы должны пытаться делать что-то для служения Кришне. So a devotee naturally wants to offer his life or his activities for Krishna's pleasure. И преданный естественным образом предлагает свою жизнь и всю свою деятельность для удовольствия Кришны. But somehow we may be deviated because Maya is very powerful. И но так или иначе мы можем быть мы можем отклониться, потому что Майя очень сильна. And before being a devotee, we had a lot of bad habits. We engaged in a lot of sinful activities, but we didn't know they were sinful before we became devotees. И будучи преданными, мы можем совершать какие-то греховные поступки, но пока мы не были преданными, мы, может быть, и не знали о том, что то, что мы делаем, является грехом. Just like taking drugs and having illicit sex, you know, we thought, well, everybody does it, there's nothing wrong with that. Например, наркотики или незаконный секс, мы могли думать, ну, все это делают, в этом нет ничего плохого. But after becoming a devotee, then we're taught these things are not, this is not good behavior. Но после того, как мы становимся преданными Кришне, нас учат, что все эти вещи не являются правильным поведением. But sometimes it's difficult to give up the bad habits. Но иногда очень сложно отбросить все плохие привычки. But from the heart, Krishna is telling us this is not right. Но из сердца Кришна нам говорит, это неверно. From the heart, we do not feel the same pleasure which we were feeling before becoming devotee. И в сердце своем мы уже не чувствуем того наслаждения, которое мы чувствовали, занимаясь всем этим до того, как мы стали преданными. Before being devotees, we did these things and we didn't think about it. До того, как мы становимся преданными, мы совершали все эти вещи, но мы обо всем этом не думали. But after becoming a devotee, we're more cautious, we think more about things. Но после того, как мы становимся преданными, мы становимся более внимательными, и мы обо всех этих вещах задумываемся. We want to do things the right way. И мы хотим поступать правильно. And when we do it the right way, then we feel happy, we feel pleasure. И когда мы поступаем правильно, мы чувствуем счастье, мы чувствуем удовлетворение. But when we do it the other way, when we do it the wrong way, the sinful way, then it brings problems for us. Но когда мы поступаем неправильно, когда мы действуем греховно, то тогда мы чувствуем, что мы поступаем неправильно. So devotee becomes more conscious about what he's doing. Поэтому преданный более осознанно думает над тем, что он, как он действует. Okay, we will stop. И здесь мы остановимся. There are some questions in the chat. Okay. Матаджи, Елена Дмитриева, пожалуйста, ваш вопрос. Харе Кришна, Гуру Махарадж, дорогие преданные, примите, пожалуйста, мои поклоны. В лекции вы сказали, что духовный учитель не испытывает гордости и всегда тоже кланяется в ответ на поклоны учеников. Я так понимаю, это наставление для всех — выражать почтение. Что делать, когда в общении с некоторыми преданными или еще с кем-то обнаруживаешь у себя такое качество, как высокомерие, что я выше, чем кто-то? Как убрать эту анартху? Спасибо. Hare Krishna Guru Maharaj and dear devotees, please accept my humble businesses. And in your lecture said that the spiritual master is not proud and always bows down in response to bows of his disciples.
I think that it's instruction for everyone, just to show the respect. What should I do when I find such quality as arrogance in my association with some other devotees? That I'm just more greater, the time greater than them. How to remove this anartha? Thank you. Well, by bowing down to them, that's a good start to remove the anartha. Bow down to them, offer respect to them. И чтобы убрать эту анартху, прежде всего, хорошим началом будет приносить им поклоны. And try to render service to them. И пытайтесь служить им. Become, don't think of yourself as a master, but think of yourself as a servant. Не думайте о себе как о господине, думайте о себе как о слуге. So offer, this is taught from Lord Chaitanya Shikshastikam, offering all respects to others and not being anxious to be respected yourself. И этому учит нас Господь Чайтанья своей Шикшаштаки. Выражайте почтение всем и не ожидайте почтения к себе. And to be tolerant in dealing with them. И будьте очень терпеливы в общении с другими. They may not be very nice, they may make fun of you, they may ridicule you, but be tolerant. И они, другие люди, могут смеяться над вами или еще как-то подтрунивать, но вы не отвлекаетесь на это. We should think that Krishna has put me in their association for my purification. Мы должны думать, что Кришна поместил меня в такое общение ради моего очищения. Yes. Next. Yeah. Yeah. Следующий вопрос, Юна Матаджи, пожалуйста. Спасибо. Харе Кришна, Гуру Махарадж и дорогие преданные, примите, пожалуйста, мои смиренные поклоны, вся слава Шриле Прабхупаде. Если у нас нет достаточной информации о какой-то материальной ситуации, можем ли мы сделать о ней правильные выводы, основываясь только на нашем знании шастр? То есть, возможно ли применить шастры неправильно из-за незнания ситуации, или шастры совершенны и не могут применяться неверно? Спасибо. Hare Krishna, Guru Maharaj, and the devotees, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. If we do not have sufficient information about the material situation, can we make correct conclusions about it based only on our knowledge of the Shastras? So, is it possible to apply the Shastras incorrectly due to ignorance of the situation? Or are the Shastras perfect and cannot be applied incorrectly? Well, of course, the Shastras may be implied in the wrong way. The Shastras are perfect, but our application may be wrong. Конечно, шастры могут использоваться неправильно. Шастры совершенны, но то, как мы применяем их, может быть неверным. There are many things in the Shastras which are not always understood correctly. То есть есть много вещей в шастрах, которые понимаются неверно. That is why Lord Krishna had to come and re-establish the disciplic succession again. Вот почему Господь Кришна пришел и снова установил ученическую преемственность. In the Bhagavad Gita, Lord Krishna describes how he gave the knowledge to the sun god, and the sun god gave to Vivishvan, and Vivishvan gave to Manu, and Manu to Ikshvaku,
But in course of time, the knowledge was lost. So Krishna had to come and re-establish the disciplic succession. И в Бхагавадгите Господь Кришна описывает, что Он передал это знание Богу Солнца Вивасвану, затем тот передал его, эту науку Ману, и в которой в свою очередь передал ее Икшкваку, но с течением времени это знание было утрачено, и Господь должен был прийти на землю, чтобы восстановить это знание, чтобы восстановить ученическую преемственность. So, certainly people may they may not be correct in their application of the shastra. То есть, конечно же, люди могут неверно неверно применять в жизни шастры. And we see there are many different understandings of shastra. We have personalism and we have impersonalism. We have so many different lines of philosophy. И мы видим, что существует множество разных пониманий шастр. Есть персонализм, есть имперсонализм, есть различные философские направления. The Sanskrit language is very flexible. One word can have many different meanings. И санскрит — это очень такой подвижный язык. У одного слова может быть очень много значений. Just like the word atma can be... It can mean body, it can mean mind, it can mean soul, it can have many different meanings. И, например, слово атма может обозначать ум, может обозначать тело или может обозначать душу, у него очень много значений. So it's very easy for people to misinterpret the scriptures. Поэтому очень легко неправильно интерпретировать священные писания. So that is why there's an very definite need for sadhu, shastra, and guru. Not just only shastra, you have to have also sadhu and guru. Поэтому есть определенная есть необходимость в том, чтобы существовали и шастры, и гуру, и садху. То есть нельзя опираться только на шастры, необходимы гуру и садху. So sadhu and guru will help us to strictly follow shastra. Саду и гуру помогут нам строго следовать шастре. Next question? Yeah, you can see this principle in the Bhagavad Gita also, in the 13th chapter of the Bhagavad Gita. Вы также можете видеть этот принцип в 13 главе Бхагавад Гиты. Now, Arjuna, he accepted Krishna as his guru. He said to Krishna, Shikshasti ham sadi mam tvam prapanam. I am your disciple, I'm a soul surrendered unto you. Please instruct me. Арджуна говорит, теперь я твой ученик и душа, предавшаяся тебе, пожалуйста, наставляй же меня. And Lord Krishna also says in the 7th chapter of Bhagavad Gita that there is no truth superior to him, and everything rests on him, just like pearls are strung on a thread. И в 7 главе Бхагавад-гиты Господь Кришна говорит, нет истины превыше меня, и все покоится на мне, как жемчужины, нанизанные на нити. But in the 13th chapter, Lord Krishna quotes from the Vedanta Sutra, and said, it says in the Vedanta Sutra, it says like this. Но в 13 главе Господь приводит цитату из Веданта Сутр. And he said also in the great sages, they also say like this. И великие мудрецы также говорят это. So Lord Krishna, although he's the Supreme Lord, he doesn't just simply say, because I'm God, you should accept everything I say. He also uses Shastra, and he also uses Sadhu. И Господь Кришна говорит, что поскольку я Бог, ты должен следовать всему, что я сказал. Он также приводит в пример цитаты шастр и слова садху. Okay.
Next question, Guru Maharaj. Yeah. Адритхарана Прабу, ваш вопрос, пожалуйста. Харе Кришна, Гуру Махарадж, вы рассказывали о независимости преданного служения от гуны благости. Пожалуйста, просветите, почему тогда Кришна, описывая гуны, советует всегда выбирать гуну благости? Должны ли мы побуждать и вдохновлять обычных преданных хотя бы подняться на уровень гуны благости, если они не могут сразу принять преданное служение? И как понимать стих из Бхагавад-гиты, что заниматься преданным служением может только тот, кто перестал грешить, если мы сейчас обсуждаем, что даже грешник может начать преданное служение? Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my obeisances. We discussed today that devotional service is independent from mode of goodness. And also you mentioned that even a very sinful person may accept devotional service and begin this path. So please enlighten me. I have two questions. Why Krishna describing three modes of material natures incline Arjuna to accept mode of goodness and said that this is very high level of modes? And second question, if a very sinful person can accept devotional service, and in the same time we know the verse in Bhagavad Gita that Yesham Tvanta Gatam Papam Jananam Punya Karmanam, that there are two person should be clear or clarify his life from sinful activities, and then he begin, or maybe not begin, but continue his devotional service. Well, we explained that good qualities like non-violence and vegetarian, they're naturally there in a devotee. В лекции мы объясняли, что ненасилие, хорошие качества, например, такие как ненасилие и вегетарианство уже естественным образом присутствуют в преданном. So in the same way, one who is a devotee, they will naturally come to the mode of goodness. И подобным же образом тот, кто является преданным, естественным образом приходит к гуне благости. From the mode of goodness, then they can go on to transcend the modes of nature. И с уровня гуны благости он может выйти на трансцендентный уровень выше гун материальной природы. And devotee will also be careful to avoid sinful reactions because he knows sinful reactions will hinder his progress in devotional service. И преданный всегда избегает каких-то греховных реакций, поскольку он знает, что греховные реакции будут тормозить его процесс в преданном служении. So Lord Krishna telling that one has to be without sinful activities to take up devotional service. И поэтому Господь Кришна говорит, что человек должен перестать грешить, чтобы принять преданное, чтобы заняться преданным служением. Just like Lord Krishna is also speaking about the good qualities, about ahimsa and truthfulness and cleanliness and all of these things. They're all important. But it's not that one has to have these things in the beginning to take up devotional service. Подобно тому, как Господь Кришна говорит о таких качествах, как ахимса, правдивость, чистота, но эти качества в самом начале человеку иметь не обязательно, чтобы заниматься преданным служением. People come to Krishna consciousness, and when they come to Krishna consciousness, they have a lot of sinful, a lot of bad karma before they come. If what? They come to Krishna consciousness and they bring a lot of bad karma when they come. They come with all their bad karma. И когда люди приходят в сознание Кришны, они приходят с грузом всей своей греховной кармы. But by coming to Krishna consciousness, then they get free of all that karma.
Но по мере того, как они становятся сознающими Кришну, они избавляются от всей этой плохой кармы. But they have to be also careful not to get more karma. Но они также должны быть очень внимательны в том, чтобы не заработать еще больше кармы. We see four kinds of people who come to Krishna consciousness. So we have the person in distress, and you have the person who has material desires. They both come to Krishna consciousness. They're not freed of sinful reactions. И мы знаем, что в сознание Кришны приходят четыре типа людей. Есть люди, которые приходят в результате страданий, или те, у которых есть материальные желания, но они не свободны от грехов, от реакции за свои греховные поступки. They have their material, they have their problems in their material life, but somehow they've come to Krishna. У них есть проблемы в их материальной жизни, но так или иначе они каким-то образом пришли к Кришне. But once they come to Krishna consciousness, they go on from there, and they come to the platform of knowledge. И как только они приходят в сознание Кришны, они поднимаются на ступень знаний. Then on the platform of knowledge, then they understand what is the actual position of a devotee. И с этого уровня знаний они начинают понимать, что какое же положение действительно занимает преданный. So they're very careful not to do anything bad, do anything sinful. Поэтому мы должны быть очень осторожны в том, чтобы не совершать ничего плохого и ничего греховного. And they're very careful to cultivate the mode of goodness. И эти преданные очень старательно развивают гуну благости. Because they've already experienced what passion and ignorance is like, and they don't want to go back to that. Поскольку у них уже есть опыт нахождения в страсти и невежестве, они не хотят к этому уже возвращаться. So Lord Krishna wants people to understand what is the actual situation of devotional service. What is the level? What does it mean to be a devotee? Поэтому Господь Кришна хочет дать людям понять, что же такое преданное служение и что значит быть преданным. Means a devotee is one who will be naturally cultivating the mode of goodness. Это значит, что преданный — это тот, кто естественным образом развивает гуну благости. But it doesn't mean that in the beginning he has to have come from the, he has to be in the mode of goodness to be a devotee. Но это не значит, что в самом начале человек уже должен находиться в гуне благости, чтобы стать преданным. But once he comes to Krishna consciousness, then he will be naturally raised to the mode of goodness. Это значит, что как только он приходит в сознание Кришны, то он естественным образом поднимается до гуны благости. Naturally comes about by the practice of devotional service. Он естественным образом до этого доходит, практикуя преданное служение. He becomes a devotee, and he starts to wake up early in the morning. He takes bath early in the morning, and he goes to temple and chants japa. Naturally, you know, it's a big change in his life. То есть, как только он становится преданным, он начинает раньше вставать по утрам, принимает омовение, идет в храм и читает джапу. То есть в его жизни происходят большие перемены. But he has to go on. He has to maintain that standard. He can't just do it sporadically. He has to maintain it. He has to make that the level of his the standard behavior. He has to do it every day, not just once a week, or not just when he feels like it. То есть, но преданный не должен заниматься этим как-то спонтанно, либо в разнобой, он должен заниматься этим каждый день. So when Krishna said, Yesham Twantigatam Papam, Jananam Punyakam, when Krishna said persons who had acted piously in previous lives and in this life
and were freed from the reactions of sins, then they engage themselves in my service with determination. So Krishna's describing how a devotee engages in devotional service with great determination, drida vrat. И также есть стих, в котором Кришна говорит, что когда человек находился в гуне благости, вел благочестивую жизнь, как в прошлых жизнях, так и в этой, то он, когда он приходит в сознание Кришны, он с большой решимостью занимается преданным служением. Not every devotee is engaged in devotional service with that mode of determination. Не каждый преданный занимается преданным служением в умонастроении, в решительном умонастроении. Often we find devotees can be casual, they can be slack, they're not very strict. То есть мы очень часто видим, что преданные часто дают слабину и не следуют всему очень строго. So Lord Krishna is describing about a higher level of devotional service. И Кришна описывает высший уровень преданного служения. So somebody wants to come to the higher level of devotional service, this is what they have to do. И если кто-то хочет выйти на этот уровень, на высший уровень преданного служения, то вот именно этим он и должен заниматься. We see it's not such an easy thing to be a devotee. We are trying to be devotees. И мы видим, что не так-то просто быть преданным. Мы пытаемся быть преданными. But everyone has the right to try, everyone has an opportunity to try, doesn't matter where you are, what mode of nature you're in, or what you're doing, you know, you can become a devotee. Но каждый имеет это право, эту возможность попытаться стать преданным, вне зависимости от того, в каком настроении вы находитесь, где вы находитесь, вы можете стать преданным. There was one devotee in Germany. And Prabhupada's time, Prabhupada asked him, what were you doing before you became a devotee? And the devotee said, Srila Prabhupada, I worked in a slaughterhouse. We were killing the animals. И был один преданный в Германии еще во время нашего Прабхупады, и когда однажды Шрила Прабхупада его спросил, а где ты работал до того, как стать преданным? И он, и преданный ему ответил, я работал на бойне, мы убивали животных. And so Prabhupada told him, Krishna has saved you. And he, Prabhupada initiated him and gave him a beautiful name, Maharati. Maharati means great warrior. И Шрила Прабхупада дал ему инициат, дал ему посвящение и дал ему имя Махарати, великий воин. Uh-huh. Yes, Guru Maharaj. Thank you. And now I understand. Thank you for explaining all these things. Uh-huh. Okay. Any more? Next question? Yeah. Yeah. Враджарани Матаджи, ваш вопрос, пожалуйста. Хари Кришна. Сеслава Шри Прабхупаде, примите мои смиренные поклоны, Гуру Махарадж, преданные. Сегодня говорилось про выражение почтения через поклоны, чтение пранамы, телом, в уме и речью. Согласно вайшнавскому этикету, мы должны выражать почтение, обращаясь к преданным на вы. Ну, можно выразить как там, уважительная форма, да, обращения. Это выражение почтения параматми. В русском языке, в русскоязычном обществе преданные часто общаются с друг другом как простые карми, просто говоря при общении ты, его имя кармическое, без добавления Матаджи Прабху. Как это влияет на наше сознание? Спасибо. И так поступают тоже старшие преданные, сидящие на ясасане. Хари Кришна. Hare Krishna, all glories to Srila Prabhupada. Please accept my humble obeisances, Guru Maharaj and the devotees. Today we talked about the expression of respect through bowing down and reading pranama by our body, mind and speech.
According to Vaishnava etiquette, we should express respect by addressing the devotees with just this respectful you. This is an expression of respect to the Paramatma. In Russian, in Russian-speaking society, devotees often communicate with each other a simple karma, simply saying, "You just not respectful, but like for equals, who are equal to you." And say only just his karmic name without adding Mataji or Prabhu. How does this affect on our consciousness? And the senior devotees who sit on Yasasana do the same. Thank you. What did they do? Simply saying you, we just, you like for equal. Without any respect, just use only karmic name without adding Mataji or Prabhu. Well, we use the names to address the people, but we don't call them Prabhu or Mataji. Well, they just say you. So it's possible without any adding any Mataji and Prabhu, yeah? It's okay. Yeah, I mean, Prabhu means master. So we may not like to address everyone as Prabhu. То есть, когда мы обращаемся просто к людям, взаимодействуем с ним, то мы можем говорить «вы» и просто называть их по имени, потому что, например, «прабу» обозначает «господин», и мы не ко всем должны так обращаться. Sometimes the term is abused. Sometimes we may use «прабу» in the wrong way. We may use it for people who are really not «прабу». И очень часто мы используем этот термин «прабу» по отношению к тем людям, которые «прабу» на самом деле не являются. So the use of the name «прабу» should be properly applied to the proper people, to the superior people. То есть это слово должно правильно применяться по отношению к тем, кто... к тем людям, которые занимают превосходящее положение. There should be that genuine respect for the person if we address them as Prabhu. То есть это должно быть искреннее выражение почтения, когда мы обращаемся к человеку, используя слово Прабху. And similarly, some ladies they don't like to be called Matajis. They don't like, because Mataji means mother, and they think, you know, I'm not mother. И, например, иногда многие женщины не любят, когда их называют Матаджи, потому что Матаджи означает мать, а они думают, но я не мать. You know, Western culture, they have this mood of equality, that men and women are equal, and they see all women. Sometimes there are some people, even they address all women as sister rather than mother, which is not really, it's not Vedic. И в западном обществе обычно принято уравнивать женщин и мужчин, то есть все считают себя равными, и, например, мужчинам проще называть женщин сестрами, нежели матерями, но это не ведический способ. And they have people in the West now, they have even devotees in the West, that when they address ladies, they call the ladies as Prabhu. They say Rukmini Prabhu or Radha Prabhu. They won't say Radha Mataji. И, например, сейчас есть такая тенденция, что, допустим, на Западе
мужчины называют женщин Прабу, например, Рукмини Прабу, Рада Прабу, вместо того, чтобы употреблять слово Матаджи. I remember some young woman came in Mayapur, and she was protesting about people being called Mataji. She said, "I don't like this. I don't like people calling me Mataji." She said, "I am not a walking womb." She said, "People call me mother. They think I'm just some walking womb." Walking? Womb. The womb where the child appears. Yeah. И была такая одна матаджи, один раз приехала в Майпур, и она очень протестовала против того, чтобы ее называли матаджи. Она говорит, я вам не ходячее чрево, говорит, то есть я не мать. So, some ladies, some westernized ladies, they have this problem, they're not able to adjust to the culture. То есть у некоторых западных женщин есть проблема с этим, потому что они не могут принять эту культуру. But when a woman is addressed as Mataji, it means we're offering respect to them, like a mother. Но когда мы называем женщин Матаджи, это значит, что мы выражаем уважение по отношению к ним. And we should understand it's actually an honor, it's a privilege to be addressed as mother. It's not a nasty remark. It's not to humiliate a person, but it's recognizing them and praising them. И мы должны понимать, что когда называют женщин матаджи, то это честь, это выражение почтения, и таким образом люди не пытаются оскорбить женщин, наоборот, они пытаются выразить им свое уважение. And addressing someone as Prabhu, we're honoring them, we're respecting them. It's not to make a fool of them. То есть, когда мы обращаемся к кому-то Прабу, это значит, что мы выражаем этому человеку свое почтение. Это не значит, что мы как-то, принижаем его. But we have to have the genuine mood of seeing this person as our superior. Но у нас должно быть при этом очень искреннее умонастроение. То есть мы должны видеть этого человека выше нас. Just like when we address a lady as Mataji, we should want to give her all respect as we would our mother. Например, когда мы называем женщину Матаджи, то мы хотим выразить ей таким образом все свое уважение, как своей матери. There was one devotee in our movement, Brahmananda Prabhu. He was a very big, powerfully built person. And he became a devotee. And after he became a devotee, his mother came to meet Srila Prabhupada. And so he introduced his mother to Srila Prabhupada. And Srila Prabhupada turned to him and said, "Bow down to your mother." И был в нашем движении такой преданный, его звали Брамананда, и он был очень таким большим человеком, очень могущественным. И после того, как он стал преданным в движение, преданным пришла его к Шриле Прабхупаде, пришла его мама. И Шрила Прабхупада, когда встречался с ними, он ему сказал, кланяйся своей матери. So Prabhupada taught the devotees to have great respect for their mother. То есть Шрила Прабхупада учил преданных выражать почтение своим матерям. So when we address other ladies as Mataji, it is also respecting them. То есть когда мы называем других женщин Матаджи, это значит, что мы выражаем им свое уважение. Anyway, it's up to every individual how they address other people.
If they don't have that realization, if they cannot see the person as Prabhu, they cannot see the woman as Mataji, then okay, they didn't use it. It's not a fault. We don't criticize people. We don't say you have to use this. То есть каждый человек обращается к другим так, как он хочет. То есть мы не критикуем людей за то, что они не используют эти слова Прабху или Матаджи. То есть он относится к ним так, как он считает нужным. Это не является каким-то недостатком. Это не является какой-то ошибкой. Okay. Next question, Guru Maharaj. Yes. Александр Прабху, ваш следующий вопрос я зачитаю, да? Харе Кришна, ваше святейшество, правильно ли я понимаю, что Земля является местом, где происходит отделение, сепарация мотивов? Человек получает знания и делает выбор, либо развивать божественную природу, либо следовать своим демоническим наклонностям и отправляться в низшие миры и формы жизни, а гуны ему помогут. Hare Krishna, Your Holiness, am I understand correctly that the earth is the place where there is a separation of motives? A person just gains knowledge and makes a choice. Is it to develop the divine nature or to follow demonic tendencies and goes to the lower worlds and forms of life, and the modes of nature will help him. Am I understand correctly? Yes, we say this earth is karma bhumi. It's a place where we're earning our karma. Either we will do good work or bad work, and we will get the results. Это место, землю, мы называем карма-бхуми, то есть это место, где мы зарабатываем свою карму, либо хорошую, либо плохую, и получаем свои результаты. If you do good work, you may be elevated up to heaven, to the higher planets, and you will enjoy your good karma. And when you use up all your good karma, then you'll come back here, to earth. Например, если вы занимаетесь правильной, хорошей деятельностью, то вы поднимаетесь на высшие планеты и наслаждаетесь там, но когда эта хорошая карма заканчивается, вы снова возвращаетесь обратно. And if we do a lot of sinful activities, then we will be put into lower species of life, like animals or trees, and we will remain in these kinds of bodies for a while, and then we'll come back to this life, to this planet. И если мы совершаем большое количество греховных поступков, то мы тогда опускаемся до низших форм жизни, например, превращаемся в животных или в деревья, и спустя какое-то время мы находимся в этом состоянии, а затем снова возвращаемся обратно. So it's from this planet where we have the opportunity to cultivate Krishna consciousness. То есть на этой планете у нас есть возможность развивать сознание Кришны. It's much easier on this planet than in any other place in the universe. И на этой планете сделать это гораздо легче, чем в каком-либо другом месте Вселенной. Therefore, we find that even the demigods pray that they can come back to this place and be engaged in devotional service. Именно поэтому полубоги молятся о том, чтобы снова вернуться в это место и заниматься преданным служением. And they regret that they wasted their time on this planet previously performing pious activities. И они очень сожалеют о том, что они впустую тратили время на этой планете раньше, занимаясь просто благочестивой деятельностью. In the past they had done a lot of pious activities, they'd given charity, and they visited holy places, and they chanted mantras, and they followed vows. Раньше они занимались, полубоги занимались здесь благочестивой деятельностью, они раздавали пожертвования, они читали мантры, они следовали обетам, они посещали святые места. And because they did all these pious activities, they were able to go to the higher planets.
И поскольку они занимались всей этой благочестивой деятельностью, они поднялись на высшие планеты. And in the higher planets, they enjoy sense gratification, they enjoy the long life, and they enjoy the heavenly opulence. И там они наслаждались всевозможными райскими удовольствиями, наслаждались долгой жизнью, роскошью. But they understand it's all temporary, that after some time they will have to go back, come back to Earth. Но они понимают, что это все очень временно, и спустя какое-то время они должны будут вернуться обратно на Землю. So they're praying that when they come back to Earth, they will be more intelligent and they will use their time to take up devotional service. И поэтому они молятся, что когда они снова вернутся на землю, то они будут более, чтобы они были более разумными, чтобы использовать то время, которое им здесь дано, занимаясь преданным служением. And they know that by devotional service they can go back to Godhead, no more birth in the material world. И они знают, что благодаря преданному служению они снова смогут вернуться домой обратно к Богу, и тогда не будет опять материальных, не будет рождений в материальном мире. Okay. Next question. Марина Матыч, ваш вопрос, пожалуйста. Харе Кришна, спасибо. Гуру Махарадж, примите мои смиренные поклоны. Вся слава Шриле Прабхупаде. Про отречение хотела задать вопрос. Как происходит отречение у Матаджи в семье? Это ее внутреннее состояние, так как она находится всегда вашими, под защитой. Спасибо. Харе Кришна. Харе Кришна, Гуру Махарадж, please accept my humble obeisances. All glories to Шриле Прабхупаде. How does the renunciation... how does Mataji renounce in the family? This is her inner state since she's always in the ashram under protection. Thank you. Yes, well, how do we renounce? How do men renounce? The renunciation is that we follow the similar principles. That first of all, that is renunciation. Four principles and chanting 16 rounds, that is renunciation. И прежде всего отречение – это соблюдение четырех принципов и чтение 16 кругов. Это и есть отречение. We observe the holy days like Ekadasi and Janmashtami. Мы соблюдаем, мы придерживаемся священных дней, такие как Экадаш или Джанмаштами. So that is renunciation. Это и есть отречение. We should also manage that we should not be overly attached to material facilities. И как Матаджи, не должны быть привязаны к каким-то материальным вещам. We should accept whatever is provided for us by the grace of Krishna. Мы должны принимать все то, что дает нам Господь по своей милости. You know, sometimes we see people very eager for economic development, bigger house, better, more, another car, more material facilities. И мы видим, что иногда люди жаждут какого-то материального, большого материального благополучия, какие-то больше дом, либо какую-то больше машину, то есть всевозможные материальные вещи. So we have to learn how to control the mind and not to have too much material desire. That is renunciation. То есть мы должны научиться тому, как контролировать свой ум, контролировать свои материальные желания. Это и есть отречение. Renunciation is to give up what is not favorable for Krishna consciousness. Отречение — это
когда мы отвергаем то, что неблагоприятно для сознания Кришны. So we want to be cautious about things like movies and eating outside, these kind of things. You have to be careful. То есть мы должны очень внимательно относиться к тому, чтобы смотреть какие-то фильмы либо есть вне дома. Devotees, we want to be more active in the service of Krishna. What we can actually do for the service of Krishna. So cooking, we can cook for Krishna and offer to Krishna. И как преданные мы больше должны быть заинтересованы в том, что мы можем делать для Кришны. Например, мы можем готовить для Кришны и предлагать ему эту пищу. You should think of your home like a temple. Вы должны думать о своем доме как о храме. You should think this is Krishna's home, and you're staying there to serve Krishna. Вы должны думать, что это дом Кришны, и я здесь, чтобы служить ему. So that is the mode of renunciation. Таково ума настроение отречения. And you're satisfied with one husband. You don't think to give up one husband and marry another man. You're satisfied to accept this one man as your husband. И вы должны быть довольны тем мужем, который у вас есть, а не то, что вы недовольны одним мужем и вы меняете его на другого. Нет, вы принимаете то, что Кришна дает вам. And you may want more children. You may like to have more children, but Krishna may not give you them. So you have to accept whatever is arranged by Krishna. И, например, вы хотите иметь больше детей, но Кришна не дает вам такой возможности. То есть вы должны просто это принять и принять все то, что приходит к вам от Кришны. You don't have to go to birth control, you know, to the different places people go nowadays when they want to have a child. They haven't had it. Can't have a child, they want to get, so they go to special places where they help them to have a child, and they do so many, spend so much money, and very difficult, may not be successful. То есть нет необходимости в том, чтобы посещать всякого рода заведения, которые сейчас очень распространены, когда куда ходят люди, которые хотят завести ребенка и тратят на это огромные деньги, но это не значит, что результат будет успешным. So renunciation is to accept Krishna's plan, to see Krishna's hand in everything. То есть отречение это состоит в том, чтобы видеть, что все это план Кришны, что во всем есть его рука. And just to surrender to Krishna and accept whatever is his arrangement. Просто предайтесь Кришне, принимайте все то, что он вам посылает. Mm-hmm. Okay. Next question. Елена Миронова, Матвич, ваш вопрос, пожалуйста. Спасибо, Татьяна. Хари Кришна, дорогие преданные, ваше святейшество, примите, пожалуйста, мои поклоны. У меня такой вопрос. Я преподаватель йоги, и у меня есть много невегетарианцев. Как проповедовать им о вегетарианстве, если они не хотят об этом слушать? Вот такой вопрос. Спасибо. Hare Krishna, dear devotees, and your holiness, please accept my obeisances. I'm a yoga teacher, and how do I preach about the vegetarian to my students who are not vegetarians and they don't want to listen about it? Thank you. Well, if you're a good cook, you can prepare some very nice vegetarian foodstuffs and just simply offer it to them, let them eat it and see if they like it. Если вы вкусно готовите, то вы просто можете готовить какую-то вегетарианскую пищу и просто их кормить их и
посмотреть, нравится ли она им. Every time you give a yoga class, you bring some sweet balls with you, and you distribute a sweet ball to them every time after the class. Когда вы, допустим, каждый раз, когда у вас проходят занятия по йоге, вы можете брать какие-то готовить сладкие шарики и распространять их на уроке. Mataji said that she do, she already just acting like this. Okay, that's as much as you can do. You can't expect everybody to become a vegetarian. То есть даже если вы это уже делаете, то это вот ну тот максимум, который вы можете сделать. То есть не нужно ожидать, что каждый станет вегетарианцем. You have to understand people's ability, how much they're able to accept and how much they're able to follow. То есть вы должны понимать способности людей, насколько они, как много они могут принять и чему они могут следовать. And sometimes it takes time for people to understand these things. И иногда людям необходимо время, чтобы понять все эти вещи. Just now they don't want to be a vegetarian, but let them think about it. And as time goes on and they get more health problems, then they may think twice about it. Например, сейчас люди не хотят становиться вегетарианцами, но, допустим, с течением времени они это принимают, либо у них появляются проблемы со здоровьем, и они подумают дважды, чтобы, допустим, прийти к этому. So you have to be patient, you have to tolerate your things. You're doing as much as you can. Просто проявите терпение, и вы делаете то, что вы можете. Mataji said that she wants to do master classes of just cooking prasadam and distribute and just give this prasadam to them. Yes. Okay. Very good. Матаджи пишет, что она хочет проводить мастер-классы по приготовлению прасада и угощать людей, и Махарадж говорит, да, очень хорошо. But, of course, our real goal is to get them to chant Hare Krishna, get them to chant, to hear the holy name. Just be vegetarian, that's not really our mission. We're not just a vegetarian society. Но нашей истинной целью является то, чтобы они начали повторять Хари Кришна мантру, то есть чтобы превратить их в вегетарианцев. Нашей целью не является, мы не просто вегетарианцы, у нас есть миссия. Are you letting them hear the holy name? Are you giving your students Maha Mantra? Ваши студенты, ученики слушают Маха Мантру, вы как-то им ее даете? Пока нет, потому что очень у них сильное сопротивление внутреннее об этой проповеди. Not yet, because they have very strong resistance of it. Okay, so just trying to make them vegetarian is not very helpful. То есть, если вы просто пытаетесь сделать из них вегетарианцев, это не очень-то поможет. Anyway, just try to be friends with them and encourage them. В любом случае, пытайтесь дружить с ними и воодушевлять их. You can show them the Patanjali Yoga Sutra, tell them the first limb of the Patanjali Yoga Sutras, Yama and Niyam, and that means also practicing non-violence. А вы, допустим, можете показывать им, приводить цитаты из Патанджали Йога Сутр, где вот первые ступени яма, не яма, то есть они уже будут понимать, что такое ненасилие. But most people, they're not very serious in practicing yoga. They just want some exercise. They just want to improve their health. They're not spiritual. Но многие люди не настолько серьезные в своих занятиях йогой, просто они делают это для того, чтобы как-то поправить свое здоровье, и они не видят в этом какую-то духовную практику. It's very rare to bring people
not easy to make devotees, you know. You have to preach to many people, and from many people you preach to maybe one is interested. And you may get many interested people, and from those people who are interested, one may actually take up devotional service. И не так-то просто сделать людей преданными. Если вы проповедуете многим, то из многих только один может проявить интерес. И если вы проповедуете многим заинтересованным, то только один из них может действительно стать преданным. So keep your enthusiasm. Don't be discouraged. Keep up your enthusiasm and just keep being kind to them and patient with them. И просто продолжайте действовать, как вы действуете, не теряйте свой энтузиазм. And if you can impress them, if you create a good impression on them, then they will also want to follow you. Если вы произведете на них хорошее впечатление, то они захотят следовать за вами. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you very much. Another question from the chat. Харе Кришна, дорогой Махараша, дорогие преданные, примите мои поклоны. Когда-то преданный услышал, что его дикша гуру в пранама мантре Туласи говорит Вишну Бхакти Прададеви и так далее. Потом он послушал лекцию авторитетного старшего вайшнава, и он обосновал и шастр, провел исследование, что надо молиться Кришна Бхакти Прададеви. Теперь вопрос, как правильно поступить, следовать за дикша гуру, несмотря на это полученное знание, или повторять, как услышал в этой лекции. Hare Krishna, dear Maharaj, and dear devotees, please accept my obeisances. Once upon a time, a devotee heard his Diksha Guru say Vishnu Bhakti Pradadevi in Tulasi Pranama Mantra, etc. Then he listened to a lecture by authorized senior devotee, senior Vaishnava, and that Vaishnava just had some quotes from Shastras and conducted research that one should pray Krishna Bhakti Pradadevi and etc. And the question is, what is the right thing to do? To follow the Diksha Guru despite this knowledge, or to repeat as I heard in this lecture? Well, we should follow the mantra which was given by Srila Prabhupada. Srila Prabhupada is the Shiksha Guru, the Acharya Guru, the founder Acharya, and we follow his teachings. Мы должны следовать мантре, которую дал Шрила Прабхупада. Он Ачарья, он Шикша Гуру. Мы должны следовать его наставлениям. So in the beginning, when the worship of Tulsi was introduced, the mantra which was given by Srila Prabhupada was Vishnu Bhakti Pradadevi. И когда нас учил Шрила Прабхупада этой Туласи мантре, то он научил нас Вишну Бхакти Прададеви. Just like when we offer respects to Srila Prabhupada, we offer in the Pranam mantra, Guru Pranam mantra, Nama Om Vishnu Padaya. Krishna. But it's Vishnu Padaya, right? We're offering respects. И когда мы приносим свои поклоны Шри Прабхупаде, когда мы говорим Нама Ом Вишну Падая. And so Vishnu Bhakti Pradadevi Satyavachan Namo Namaha. And all the other temples, other societies outside of ISKCON, they all say Vishnu Bhakti Pradadevi. Даже в тех храмах, которые находятся за пределами ISKCON, все они говорят Вишну Бхакти Прададеви. And the mantra which was introduced with ISKCON in the beginning was Vishnu Bhakti Pradadevi. И в самом начале, на заре появления ISKCON, была именно эта мантра Вишну Бхакти Прададеви. And certainly Prabhupada gave that mantra. I never heard Prabhupada say we had to change the mantra. Я никогда не слышал, чтобы Шрила Прабхупада менял эту мантру. But if your Diksha Guru says you have to chant Krishna Bhakti, then when he's there, then you have to do it, maybe, for his pleasure.
No, Diksha Guru said Vishnu Bhakti, and another devotee, authorized senior devotee, she just quoted from Shastra that we should say Krishna Bhakti. What Diksha Guru says just Vishnu Bhakti. What Shastra? We should follow the Guru. The Guru's right. I don't know what Shastra she's quoting. I never saw any Shastra that said Krishna Bhakti. Я никогда не видел ни в одной шастре, что было написано Кришна Бхакти. То есть гуру процитировал, наверное, все верно, мы должны следовать за гуру. So I think she should stick with the guru, what the guru says, because that's what we were taught in the beginning. Я думаю, что следует следовать словам гуру, потому что это то, как нас научили в самом начале. Certainly Prabhupada never said we had to change it to Krishna Bhakti. И, конечно, Прабхупада никогда не говорил нам, что мы должны это менять на Кришна Бхакти. Okay. There is one more question. Лена Матаджи, ваш вопрос, пожалуйста. Да, еще вот, простите, что еще один. Как-то в одной лекции мне написали преданные такое пожелание: посвятите свою жизнь совместному воспеванию святых имен. И тогда все, что нужно, придет, а все ненужное уйдет. Можно ли воспринимать это как наставление? И что значит посвятить свою жизнь, ну, вот, совместному воспеванию? Спасибо. Совместному воспеванию, и дальше что? Ну, первый момент, что... Да? Ну, можно ли воспринимать это как наставление, да? И если да, то тогда что значит посвятить свою жизнь совместному воспеванию святых имен? Что это значит? Ну, как это для меня? Как мне это понимать? Previously, devotees... Just on one program, devotees said to me, just dedicate your life to the chanting of holy name. Just should it be taken like an instruction? And what does it mean? Just dedicate your life to this. Well, in the Kali Yuga, it said the process for spiritual perfection is by the chanting of the holy name. And so it's our most important activity, but it doesn't mean it's our only activity, but it's our most important activity. И в Кали-Югу говорится, что самой важной деятельностью является воспевание святых имен, но это не значит, что это единственная деятельность. So we have to do other things as well. Of course, you have to live, you have to take care of your family, you have to clean your house, you have to do a lot of other things. Конечно же, мы также должны заниматься и другой деятельностью. Вы должны как-то заботиться о своем доме, о своей семье и заниматься многими другими, думать о многих других вещах. But our most important activity in the day is the chanting of the holy name. Но самое важное наша деятельность в течение дня — это воспевание святого имени. So, make your day successful by chanting the holy name. Поэтому сделайте свой день успешным, повторяя святое имя. At the same time, you have to do a lot of other things also. Но в то же самое время вы должны делать и много других вещей тоже. Not the only thing you have to do. То есть это не единственная вещь, которой вы должны заниматься. Is it clear? Этот момент понятен, да, Матуша? Да, понятен. Просто там был акцент именно на совместное, то есть именно на киртан. И это вот уже второй раз ко мне приходит в жизнь, когда мне кто-то говорит, что вот нужно сделать упор на киртан именно. Я вот думаю, как это воспринимать. They say that you should chant holy name with other devotees, together with other devotees, just they say about kirtan, so I just
I think, or how I should understand this instruction. Yeah, so it's good for you to chant the holy name with other devotees also. When you get the opportunity, join the Sankirtan. That's very powerful, very purifying. Да, это для вас хорошая возможность повторять святое имя вместе с другими преданными, если ходить на Санкирту, но это очень могущественная, очень очищающая деятельность. At the same time, you have other things to do. Но в то же самое время вы должны заниматься и другими вещами. You have to work, you have to cook, you have to clean. Вы должны работать, вы должны готовить пищу, должны как-то убираться. You have to spend time. Хорошо, я поняла. Yes, I understand. Thank you. Okay, thank you very much. Okay, so Татьяна, там что-то не договорил Гуру Махарадж. Spend, и я перебила его. Простите, пожалуйста. Матаджи is asking, you want to add something? Гуру Махарадж. No, it's okay. Нет, все нормально. All right, so thank you very much for translation, Tatyana. Thank all the devotees for listening and for their questions. We hope you have a nice week in Krishna consciousness. Всем спасибо, дорогие преданные, за ваши вопросы. Я желаю вам хорошей недели в сознании Кришны. We hope to meet you all next week. Надеюсь, мы увидимся с вами на следующей неделе. Шрила Прабхупада ки джай. Чай. Go back to Vrindaki. Чай. Чай.